Вот это воскресенье, 6 апреля. Я проснулся. Вернее, я просыпался и ночью. От того что сначала стало очень сыро, а потом очень холодно. Причем температура резко понизилась настолько, что вся вода в бутылках позамерзала. И уже теплая одежда не спасала от холода. Это была самая холодная ночь, самая жуткая ночь за все время пока мы... Но все равно удалось это пережить. Когда я одел всю одежду, стало теплее, но все равно начало пробирать холодом. В общем, это ужас какой-то. Сейчас я уже зал такая. Игорь пока спит. Итак, это уже время около полудня. Мы сейчас будем стартовать. Это я еще раз смотрю нашу стоянку по сторонам. Вот наш костер. Здесь были наши палатки. Вот там одна. И вот и здесь моя была палатка. Вот возле костра прямо. Это сидячее место. Теперь оно стоячее. Тихо-тихо, не стой не падать. Сегодня у меня было покупушки, пастерушки вот там вот на переходе. Потому что тут вода грязная везде. Вот. И того я могу сказать, что сейчас мы будем выдвигаться, смотреть замки. А с утра было ясно, поэтому я хорошо зарядился. Сейчас солнце зашло за тучи. Думаю, что больше зарядиться мы не сможем, но на пару дней мы не хватит. Вот пока будет заряд, будем снимать. Вот так вот мы. Еще переправимся сюда, поедем дальше. Вночі пару разів приїжджав поїзд і вечором, но ну, утром ні разу не Наверное, він тут не часто їздить. Но рельси видно такі отшліфовані. Наша стоянка там, аж пошти в кінці цього туннеля виходить. Длинная довга лінія. Рельси, а це ми їдемо. Тут рядом дорожка получается И по ней легко доехать до места стоянки Там еще тоже кусочек есть, а тут типа Зупиночка товарная, можно грузить и разложить Сейчас мы покидаем это место Мы его зафиксировали Следующий Все, до побачения Тут место загрузки и разгрузки Товарных поездов Теперь шукаем Вот так как нам сказали, что Значит за городом будет замок. Это райцентр получается. Вроде бы замок, да. Римско-католический собор. Мы сначала подумали, что это и есть замок, но нет. Да, это так. Архитектура, да. Речка такая прикольная. Спереди оно некрасиво, оно

так, мы едем. Вот зараз да, тут асфальт в основном хороший. Вот. Тут какая-то интересная трансглюцина, дороги происходит. Вот такая интересная дорога. Две полосы, да еще и такие классный. Волынь, витая вас. Мы добрались еще до одного очередного места. Ну, который... Мы ее пересекаем второй раз. на первый раз не удалось заснять, потому что мы ехали через какую-то жопу Все, снято. Ура, товарищи, мы это сделали. Еще раз сниму эту красивую дорогу, она дальше такая же красивая. Это значит, этого надо самой Польши идти. Такая. Вот, все, поворачиваем. Там журавичи, цумань. Тут дорожка. Но машин достаточно много ездит туда, я не знаю, чего. Очень сильный встречный ветер, поэтому едем на низкой передаче. Вот дорожка. Самая уникальная в Украине. все набачиваем. А вот... Право лево славная. Интересный древний собор. Католический. Возле костела застрелили мужского интересного. Он рассказал нам про все волынские прелести. Так, а мы зараз езжаем в замок Дурка. Вот же мы прибыли в замок Олика, в котором сейчас находится обласная все мы заходим в дворе, там могут ще еще другий другая дверь. Но быть закрытой или нет. Дверь решеткой вроде бы открыта. Дальше подъема из середины, а нужен мою грудь, ты увидишь Eu You walk in all the pleasure, talk in Ты должен уметь сказать Руки прочь, прочь от меня Ты должен быть сильным Иначе зачем тебя быть Что будут стоить тысячи слов Когда важна будет грябать руки И вот ты стоишь на берегу И думаешь плыть или не плыть Мама, мы все тяжело больны

Тепер видно цей же костюм з того боку. О, кстати, отсюда стінка облуплена трошки. Де розказав мужик ще одну інтересну історію, що оказується це князь Константин Островський. Осу це все були його замки в основному, які ми дивилися до цього і щоб вам дивитись. І в Дубному це його найголовніший замок, там контрактова площа раніше там була, а потім її перенесли в Київ. Ну, з цього боку нічого цікавого є стіна. С этой стороны. И вот какое-то подземное сооружение. Так ничего не было. Запах медикаментов. Окей, это все, возвращаемся на исходную. И там мостики все, Как всегда вокруг замка ров, чтобы замок был неприступный. Еще входим через двери и смотрим. Тут вот интересно. Запросто могло быть. В прежние времена это могло быть тюрьмою даже служить. Да, похоже на такой тамбур. Ну, как видите, сейчас тут находится в в Агаслане, да. Поехали, это развалины древнего костела. Ух, чуть не упал. Все, она пора Тут eh, всі могили зроблені до того времени, як построєний новий костюм. по хорошому асфальту, а не по тому, що ми тоді їхали. Їдемо ми прямо на дерно. дерно. Найважний головний момент на сьогодні. В Кивані ми таки проїбали замок. А проїбали ми... Від... Того, що він в такому состоянні був, що ми його не замітили. Він знаходився прямо за тією синьою церкушкою, яку я, я це перед спуском. От. От. Зато тепер я знаю де він знаходиться. Може колись в следующий раз ми туди заїдемо. Луцьк, 26 рівне 36. От хорошо ми виїхали. так. Оце значить дарно. такие якийсь курганчик сделанный, дорога раздвояется в разные стороны. Наверное, перед Луцком дорога двойная. Картинка заброшена, одинокая. Мы едем дальше прямо, подъем, что тут. Ручеек бежит в это озерце с хорошей чистенькой водой. Тут и купательное место. Я так понял, летом тут отдыхающих много. А мы поедем вот туда чуть дальше. Дальше. Тут, тут выпаленное место. А, тут народ отдыхает. Так что с дровами и с водой проблемы нет. А то люди отдыхают. Воскресенье. Заехали уже солодерно. Нашли в лесе офигенную ямку. Тут и будем стоять. С бревнышком. Легенько. Идет с бревнышком. Маленький Шварценеггер в красном. Легенько бревнышко найдет. Ну, это тоже Арный лис,